Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы изготавливаем аттрактант, который действует как зимой, так и летом. Для этого нам понадобятся семена аниса, пропиленгликоль и глицерин. Ну, конечно же, емкость, в которую мы будем это все смешивать. Значит, нам нужно 100 мл пропиленгликоля. Так, есть. Наливаем его в емкость. Значит, в этом пакете должно быть 100 грамм аниса, семян аниса. Нам нужно 50. Отсыпаем где-то половину сюда, кофемолку. Я думаю, что за 2 раза мы их. Да, потому что многовато. Запах просто обалденный стоит. Вот мы перемололи и семена эти высыпаем в наш пропиленгликоль. Итак, мы перемололи. Теперь этот анис нужно поставить настаиваться где-то приблизительно, чтобы он неделю постоял в таком вот состоянии. Но его постоянно нужно перемешивать, для того, чтобы он полностью отдал свои свойства. Можно это сделать, конечно, и на обычном спирту, и на водке. Лучше всего, конечно, на пропиленгликоле, так как он не имеет постороннего запаха. Дальше, после этого, когда он постоит, мы добавим такую же часть глицерина, как и пропиленгликоля, то есть 100 мл. И тогда уже он будет действующий. Чем дольше он будет настаиваться, тем лучше он будет отдавать свой запах. Ну, чем меньше, соответственно, меньше будет отдавать, значит, больше его нужно тогда будет замешивать и больше доливать в наши прикормки. Прошла у нас неделя. Значит, вот наш обалденный запах аниса. И остальную часть мы добавляем глицерина. Вот, добавили. И еще ставим его настаиваться, ну, до нашей рыбалки. И постоянно не забываем помешивать, чтобы наш анис не сел и не дал результата плохого, только хороший. Всем спасибо за внимание, ребята. Главное преимущество этого аттрактанта, что он работает по холодной воде. Ну, конечно, это зимняя рыбалка. Всем удачной рыбалки. Пока.